основная цель акции какая? Поддержать все-таки действующую власть? А, вы знаете, я думаю, что многие жители Украины, большинство, они обеспокоены той ситуацией, которая сложилась в стране. И город Димитров, и жители города Димитров не исключение. Мы вышли для того, чтобы поддержать а, действующую власть. Мы за стабильность, за процветание Украины и за целостность. Сегодня, несмотря на холодную погоду, сколько людей здесь ожидается? Мы обзвонили все предприятия, мы пригласили всех наших сторонников, мы обратились к друзьям, знакомым, к родственникам, потому что э, смотреть на тот беспредел, который творится в Киеве и в целом по стране, когда э, экстремисты нападают на на законную власть, на легитимную власть, на простых жителей, на правоохранителей, мы не можем оставаться в стороне, потому что э, это неправильно, это беззаконие, это беспредел. И он ни к чему хорошему не приведет. Мы хотим сказать, что Донбасс и город Димитров за стабильность, за процветание и за единство всей Украины. У вас впервые да, проводятся вот события на Майдане? Этот или будет еще? Вот как у вас? А, я думаю, что если жители изъявят желание, мы готовы их проводить хоть каждый день или же каждую неделю.